А как удалось отбить атаку? Благодаря, в основном, я же говорю, работе артиллерии и авиации. Ну и просто, что устойчивая оборона, что бойцы все-таки не дрогнули, не покинули свои позиции несмотря на то, что там обстрел танками. То... А сколько захватили э, пленных? И это действительно были российские военнослужащие? Так, а сказали, что... Ребята, все документы с мокрыми печатями мы передали военным. Есть на что я забыл дальше, что у меня где-то бумажка валялась. Вот упаковочные листы с той машины, вот можете посмотреть. Войсковая часть 74268. Псковская а ага. дивизия ВДВ. Сков был. Командир первой ПДР, гвардии, капитан, Цезер. То есть можно так сказать, что против вас воюет российская регулярная армия? Это чисто, чисто регулярная армия России. Еще, Еще одна. На этой БМДшке стояли Птуры украинской армии. Вот накладная на это. Угу. А что это такое? Військовая часть 13-19, 70... по-моему. Кто это? То тоже будут разбираться, потому что это тоже пошло, как говорят, на проверку. Как вы оцениваете, как они воюют? Ну, ают они, как вам сказать, довольно-таки слаженно, но ну, особого геройства тоже у них нет. Там, я не знаю, дневник считал, где Одесса. Одесса? Одесса? А, дневник был, да, Одесса. на один, личный жизнь. Дневник э и, вот Одесса, да. Одесса, дневник Одесса. были книги списки, вечерние проверки. Последняя вечерняя проверка проводилась 12 числа. Они были на параде в Беларуси, потом подписали все контракт. И ну, они понимают, это что они воюют на Украине. То есть они все это прекрасно понимают. А вы общались с кем-нибудь из пленных? Что они говорят вообще? Почему они воюют? Я не общался с пленными. Но просто когда у меня на глазах расстреливают наших пленных, я не буду с ними общаться. Мне не о чем с ними общаться. Они а прекрасно вот... все понимают. Пленных действительно захватили? Была такая информация в прессе. Кто я имею в виду российских военнослужащих. Есть, частично там же были. Мы не захватывали конкретно российских военнослужащих пленных, не знаю, говорить ничего не буду. То, что они там воюют, то есть из подбитого 72-го, Т-72-го документы доставали форму, все, И из БМД. И то, что я видел, да, те БМД, которые ушли, были обстрелены, больше повезло не ушли. То есть там, там даже номера не не так сильно затерты, чтобы их нельзя было расставить. Все проклеймено, проштамповано с российскими печатями. На их карте мы синим обозначены. Они... Карта-то, по-моему, ихняя. Российский Генштаб, там все есть. Они знают, на какой прекрасной территории воюют. То есть они не скрываются особо. А? Они не скрываются, не выдают себя за аполлониста. Ну смотрите, они, когда сбили наш блокпост, когда расстреляли военных, там воткнули флаг ВДВ свой, российский. российский. Был э, дневник, который вел один из э, военнослужащих, э, который был в экипаже э, э, БМД. Mm -hmm. Вот, он писал там что подписали контракт вот потом как бы его предупредили что как бы знаю на что ты идешь он без раздумий подписал контракт и потом значит описал там кое какие действия то есть там как он первый день в части провел то все потом конкретно какая часть какая рота какой там дивизия ну, псковская там я не помню цифры но там именно псковская вот эта вот дивизия вот. И описал, что они поедут 3 июля на парад э, в Белоруссию, на парад независимости, на День независимости. Нашли все. Форма, хорошее очень у них обеспечение, очень хорошее обеспечение. Как по форме, так и по вооружению. У них все есть, даже по сухпайкам. Они... Егоровский шоколад. На, намного, намного, намного превышает. Находится трофей, Егоровский шоколад.